Вечина Тутино. Ракушки внутри, костелушки, да? Дворца, короче, дворец такой, да? Кстати, какая нищета, да? Тут нищенский, да? Запах вообще. Запах сырости точно нет. Per mettermi a posto, perché ovviamente erano
caso di manutenzione. E quindi quelli che avete visto li ha rifatti lui. E quello è il meccanismo segreto della gallina. Quindi oltre a vedere appunto la gallina, abbiamo anche una gallina che funziona buona. E anche questi avrebbero dovuto essere collocati dove ci sono le balaustre iniziali, ci sono quelle fontanelle. Facevano delle effetti strani, nel senso che c'erano delle girandole, c'erano degli spruzzi allargati. Si chiede a riprodurre esattamente gli spruzzi, si è rifiutato di metterli. E quindi sono lì. Ma una caccia particolare. Intanto vi faccio notare qua
la raffigurazione di un'eclissi di sole, che effettivamente c'era stata in quel periodo. Vedete che qui manca l'affresco del soffitto. Ecco. Allora, dovete immaginare che i soffitti qui sono i cassettoni, a cassettoni, quindi con le travi di legno che si incrociano, e poi sopra questi, anzi sotto questi cassettoni c'è un'incannucciata, una specie di telaio, chiamiamo, e su questo veniva posto l'affresco. E questo è crollato, quindi è dato padre terzo. Questo quadrato di tonnelle è l'unico pezzo rimasto autentico. Il signore si sposta subito. No, possiamo per l'istante. Le persone che ci sono, che ballano. Stiamo Верит в один, да? Видите? То есть есть кусочек, много внутрь и наверх. И тут тоже в воде все, видите, наверх. Посмотрите. Стены вообще просто неровные. Посмотрите. Вообще волнистая стена. E poi ancora il simbolo dei Visconti, questa volta come si dice, avvolto su due spade, dietro degli angeli e un perdiglio, Omnium ab Imperio. Vedremo poi che nell'altra stanza, a specchio di questa, che è molto simile a questa come struttura, il giardino invece dice Omnia ad Imperio. Quindi tutto viene dal cielo, ma poi cielo. Я посмотрите, видите, настоящее, видите, и в воде. Здорово, да? Раз и два. Видите, что в 2D, то и в 3D. И наоборот, что в 3D, то и в 2D. Я знаю, что может это быть не очень интересными видео, но... Prima di iniziare il nostro tour, Mercurio, che era appunto il dio messaggero degli dei, importante anche tra gli dei e gli uomini, era anche il protettore dei viandanti, dei mercanti, e il Borromeo alle origini erano dei mercanti, sono diventati banchieri e poi sono diventati dei nobili. Troviamo ancora il Borromeo lì nelle origini era una parte di sì, quindi Conti, il sole e un morso di cavallo, c'era il simbolo invece del Borromeo, che significava la capacità di condurre, ma anche la capacità di limitarsi. Questo invece, questa come vedete, è una specie di spina, è una spina di quelle per le botte del vino, è il simbolo di Bianca Spinola, che è la nuova Pompeo. Quindi, quando muore Pompeo, gli affreschi del palazzo non sono ancora terminati, li concluderà la moglie e il figlio,
moglie di Fratello sarà costretta a vendere, per poter pagare gli artisti che lavorano qui, sarà costretta a vendere quello di Atene di Raffaello, così si Nossa trova via, alla Luziana. Quindi quello è il tema di Bianca Spinola, che era genovese. Дерево 1500 года, что ли? Видим, что все это кофта и все это в воде. Кончается в никуда. А еще чекуна стиле вот тут. Наверху смотрите. Слушайте, это дерево под мрамор сделано. Ну, не сделано, а сделалось. Sono per il numero delle assi di legno, mentre al soffitto ha invece una decorazione molto più ricca, bellissima, questo specie di pizzo centrale del soffitto. E per avere un'idea di quanto questa villa sia stata maltrattata dagli ultimi proprietari privati, allora, qui dietro c'è una porta. Riuscite a vedere quanto è grande e quanto è alta? Questo spazio, parte del palazzo del Settecento, veniva utilizzato come garage. Grazie. Io ho capito. Sì, stai nascendo, stai nel 2D, eh? Siamo nelle sale del Settecento e quindi cominciamo a vedere i camini. Cominciamo a vedere in ogni stanza un sistema di riscaldamento. Verde in contrapposizione a questo soffitto che invece appunto ha dove è dominato soprattutto il rosa. Verde perché c'è direttamente al giardino, quindi c'è questo contrasto. E anche c'è cioè, questa continuità, ma anche un po' vedere la rosa perché pare che proprio sia una questione di come riposare gli occhi, quindi un contrasto tra via luminoso. Viene chiamata anche sala dei baci perché in questi modaglioni vedete ci sono delle coppie in atteggiamento affettuoso. Ritratti di parenti dei Duca Vita. La prossima sala invece avremo
Вообще просто нарост стены чугуна, посмотрите. Поглядите. La decorazione del soffitto risale ai mesi del 1800 queste statuine di Limoges francesi, dove ci sono queste finte contadine, ricordano un po' quelle, però sono un po' più rustiche. Sono opere di un pittore del Ticino. E rappresentano un po' dei contadini svizzeri. Vi faccio notare invece il pavimento, che è molto particolare. Anche là è sempre la stessa tecnica, che si chiama seminato veneziano. Ha una decorazione molto prima. Allora, di fuori c'è il giardino. Quindi sono tutte stanze di passaggio. Teniamo conto del fatto che non abitavano più durante l'inverno, quindi non avevano bisogno di tappeti, anzi erano di intralcio, perché si spandeva. Quindi un tipo di decoro di questo genere del pavimento in qualche modo sostituiva i tappeti. Infatti anche nella prossima sala. Смотрите, я не могу просто говорить, потому что она орёт как ненормально. Смотрите, чего он там. Видите, опять чего он. Наконец-таки что-то более-менее все в воде, но красивее, да? Чугунная абсолютно наша. E questa era la sala da pranzo, lì è autentico, quindi tornate a parte gli affreschi, la stufa, queste due console non sono particolarmente belle, e queste scrivere. Смотрите, как это интересно затемнено, да? У нее что-то, у нее тут такая тень. L'arredamento è stato venduto dall'ultimo proprietario, non è linda. Infatti anche i lampadari, questi due sono la riproduzione dell'unico lampadario che abbiamo dentro, che è in legno, perché hanno peggio il nostro печатный станок. Настоящий. Печка, блин. Ракета, печка, да? С вибрационными линиями. Невозможно остановиться, блин. Вот посмотрим на эти наросты всякие тут кирпичные. Смотрите, как окна сделаны вообще. Просто, кстати, сколько вибрационных линий, да? Различных. Кстати, какой тут тонкий, плоский наростик, да? Но сложный. Кстати, а балкон просто болезнь, это вообще вибрация. Офигеть.
смотрите, друг на друга заходят на рост. Смотрите. Блин, уже надо заходить. Только я тут раскатала губищу. Хочу показать вам, здесь еще это. Смотрите. Тоже чугунное это все. Это каменная игра. Видите? Офигеть, да? Дверцы тут вообще нету, чтобы открыть ее. Тут все пупка. Тут дверь вообще не настоящая. Что-то опять вытянуто, типа арка, цветок, пол, неправильный круг. Короче, не могу говорить, ничего не могу комментировать. Это вообще невероятно. Ну, сами знаете, когда это экскурсии, это труба. Ну, раз заплатила 20 евро, надо ходить. Вы посмотрите, там лестницы чугунные, чугунные изделия лезут. Посмотрите, посмотрите. Сложнейшая решетка наша, да, видите? Посмотрите. То, что у нас 2D на рисунке, то и на чугуне, да, посмотрите? Вообще. Все тут. То есть один и тот же сюжет, но разными материалами у нее выполнен. Какой огромный камень, да? Если его зажечь, тут все сгорит. Рядом дверь, главное, да, такая деревянная. Вообще сейчас сдохну. Смотрите, корка сходит. Смотрите, камин. Видите, как он ходит? Смотрите. Офигеть, да? Просто вырастает из стены. Там нет дырки даже практически, она закрыта. Смотрите, арка, там просто колонн и ничего, да, посмотрите, то есть сколько колонн, просто пустая арка. Колонны, смотрите, как видно, что это, видите, все одно тело, видите, сбоку как хорошо видно рисунок. Опять там внутренняя колонна, как в церквях. Что это за техника везде, да, везде? Молодцы. Фоточку плечи, да?
se avete bisogno di bagni, sì. Buona grazie. Grazie. Arrivederci. Хорошая тетенька была. Все-таки очень строгая учительница. Короче, да снимаем вам сейчас здесь. Здесь уже, видите, здесь, короче, проходит конкурс этих короткометражных фильмов. Я хочу сейчас вам только показать, как выходят. Знаете, частями, да, тут кусочками. Здесь они цельные. Ладно, чтобы там она куда-то вон бок уходит, да, наискосок. Чтобы спокойно надо прийти уже после того, как этот, во-первых, закончится этот фестиваль этот у них. И тут тоже. Вот. Просто, как сказать, шла я, было пусто, открыто. Чтобы не было такое жаркое солнце, вот. А я подхожу, поснимаю, тут еще много чего. Тут тоже, видите, вот эти вот на крыше. Ну, вы поняли, да, короче, мне, извините. Ну, ладно, сейчас это до последнего видео все равно досмотрят те, кто меня только всегда смотрит. Там будет мало видео, 100%, да. Вот там народ стоит, это дом это начинается полностью с крыши этого, да. То есть только что мы камины снимали, ни одной трубы. Приду я сюда просто днем и поснимаю вот здесь вот всю кирпичную вот эту вот систему окон. Это вообще удивительные окна, конечно, да, посмотрите, какая вибрация и какие сложнейшие окна вообще. Блин, это музыка, да, пошла. Дискотека такая, блин. Ну, чтоб я вообще не говорила, заглушит меня музыкой, блин. Нет, ну окна меня вообще... Посмотрите, сколько там чугунных тоже, кстати, носики чугунные выделяют. Видите? Ладно, я пошла отсюда. Тут, видите, стритфуд, короче, готовится. Короче, здесь будет такая тусовка, я представляю. Вот, а я пойду схожу в бар, еще раз пью кофе. Пойду на автобус. Ладно, ребятушки, я с вами прощаюсь пока. Сводила я вас эту Виллу Литу. Думаю, даже если я молчала там многое, то кому-то я угодила. Но, естественно, я хочу угодить людям, понятно. Но не получается, что поделать. Я всегда извиняюсь. Автобус ушел, блин. Автобус ушел. А, кстати, пожалуйста, еще гидрант, да, нас пометила. Да, видите? Куда же без него? Столько этих коммуникаций. Короче, все, уходим отсюда сегодня. Но мне кажется, я сюда еще раз приду, потому что я с пристрастием. Она меня просто, знаете, она меня вообще... Вот она меня точно... В церкви на меня не подействовали, но она на меня подействовала, она выжила с меня все соки своей болтовней. Это вообще, я даже не могу идти сейчас в храмики там. Там у меня же было еще это, как сказать, по программе зайти сейчас в церковь там, в базилике. Одну из базилик, нет, базилика одна точно, а вторая церковь. Но у меня просто нет сил уже, понимаете? Я, пожалуй, пойду домой. И залью вам то, что у меня отснято. Так. Вот тоже наростик тут. Как тоже все, он органично. Ну вы поняли, да? Что такое жижа? Я вам показала жижу в чистом виде. Жижу, жижевую. Все. Ребятушки, пошла я домой. Я приеду еще в этот лайнат. Не так сложится доехать. Пока-пока.